Кузнец, директор, генеральный, генеральный директор Федерации универсального боя Украины. Ну что, можно подбивать подсумки подбывать организационные и спортивнее? Очень прекрасно был организован чемпионат Украины. Огромная благодарность местным властям, президенту областной федерации Адамовичу Руслану Георгиевичу за организацию, которую он здесь провел что это одна из лучших организаций, которая была вообще чемпионат Украины проходил на этом уровне. Что касается уровня чемпионата, сказать, что высокий это не сказать ничего, очень высокий был уровень. Ребята молодцы подготовились, грандиозные бои, красивая техника и красивые результаты по итогам. Ещё раз могу подчеркнуть, что когда сложилась организация и хороший уровень ребят, получился очень красивый чемпионат Украины. Кажуть, федерація рекомендує або пропонує місцевій владі, місцевій федерації подумувати про перспективу проведення тут змагань вищого міжнародного гатунку. Да, ми розглядаємо цей варіант, як Чернівці місце для проведення чемпіонату в Європу. Реальность всего задума, как вы думаете? Реальность. Соберем информацию, еще раз вам сделаем предложение, чтобы на следующий год уже и вся Европа посмотрела на ваш прекрасный город. Спасибо и удачи.